Сьогодні аграрний регіон розповість своїм глядачам, як правильно доглядати за садом. В якості експерта ми обрали успішного садовода з великим досвідом Бабкіна Михайловича Казаряна. За сімейним столом зібралась ціла родина. Це сімейство складається з 11 чоловік. Зараз всі відпочивають, проте в робочий час у кожного з них своє завдання та робота. Ми живемо в Одусі, сказати так. У нас е -е, сім'я як сказати, в армянських сім'ях прийнято так. Всегда один Всі рукава дитина. Все слухаються, діди, внуки, внучки. живем вместе, это еще надо чем хорошо, чем погано жить, все тяжело. Не надо разбегаться от земли чем круто живут, тем лучше получается жить и легче решать вопросы и весело, и хорошо. Пані Ірина частує всіх сухофруктами власного виробництва. Сливки, груші та виноград також із саду вирощеного власноручно. Це результат спільних зусиль та старань. Одразу запитуємо у господині рецепт. Віноград я роблю по-другому. Я просто пускаю в кип'ячену воду, в з сода, щоб віноград був жовтий, без сахара, без нічого. Це теж армянський рецепт. Голова сім'ї Бабкін Михайлович. Родом він із Вірменії. На Кіровоградщину з родиною приїхали 13 років тому, аби господарювати, обрали село Покровське Кіровоградського району. Тут дуже умови хороші. Тут Бог дав землю, не непожалі дуже хороші землі, прекрасний клімат. Все росте. тільки треба, знати як, вмити і руки, праймати. ставити руки на них, щоб вирости, Коротше, треба старатися. За спеціальністю Бахтін Михайлович, інженер-будівельник, проте з дитинства спостерігав за роботою своїх родичів. У Вірменії вони вирощували різні фруктові дерева та виноградники. Тож голова сімейства вирішив продовжити справу батьків вже на новому місці. А я сматую, що клімат підходить і тут можна все вирощувати. І Є спрос В Україні Не вистачає хорошого посадишні матеріалу фрукти. И мы с Женькой решили заниматься этим делом. Мы выращиваем фруктовые деревья, смородина, малина. Мы уже начали декоративные деревья выращивать, елочки, туйки для красоты, потому что и для души надо, для красоты тоже. Из фруктовых деревьев выращиваем более 20 сортов яблок, 12-15 сортов груши, чудовищные сорта, чем сливы, 5-6 сортов, абрикос, где-то 10 сортов абрикос. Самые, самые такие сорта, что очень много новых сортов. Ну, короче, что я вам скажу. Все, что в Украине растет, мы стараемся выращивать. Найбільшим попитом серед людей в Кіровоградських широтах користуються яблуні, абрикоси та груші. Дерева поширені, проте вирощувати навіть їх не так просто. Всі саджанці вимагають ретельного догляду. Втім, садовод з досвідом розповідає, що за бажання виростити можна що завгодно. А коли у людей виникають питання, він завжди готовий на них відповісти. Всі саджанці, які не вирощуємо, обов'язково об треба ухажувати, поливати, обробляти. не так, что просто посадили и все. Мы стараемся качественные саженцы и раньше, я вам покажу. Потом мы людям объясняем, учим, стараемся показать, хотя бы первого начала, как за ними ухаживать, обработать. Мы печатаем дома диски, рекомендации с нашей стороны, как можно обработать. Скидки, какими химикатами, сколько можно, ну, стараемся помочь людям тоже выращивать. Не то, что выращивать дерево отдавать, а чтобы люди потом могли, я за ними ухаживать Мы даем всем наши телефонные, контактные телефоны. Если у них появляется питание, что в любое время могут обращаться к нам с любым вопросом. Чем можем, посоветуем, чем можем, то поможем. Сам же садовод ніякій конкретній культурі перевагу не надає, каже всі як рідні. Все фруктові, тому що це як маленькі діти, їх вирашують. Потім ми дітей віддаємо чужі руки. І стараємося, щоб за ним добре дивилися. От мій бачимо сморозина, малина. Далі саженці ростуть. Это все, знаете, как за ним надо уход. Это же, они как живые люди, как, как существо. За ним надо смотреть и смотреть. Не только посадить и все. Я стараюсь не только выращивать сорта, которые растут в Украине. Так я достаю за границы, Многие сорта привезу. Почки, окулирую, пробую, хорошо приживается. Начинаем распространять. Три новых сорта груши. Раны. Самые свежие груши есть у нас хорошие. Будет на следующем году, дай бог. Середні, повне, абрікос чудові старта, які у нас є. Нових сортів персиків маршрусточеві. І в такі сортами ми стараємося вирощувати, які не те по старіму старі сорта, а новіші сорта, в котрий ми людей. Спеціально для садоводів початківців Бахтін Михайлович розповів, з чого варто починати, якщо в майбутньому хочете мати пишні сади, які плодоноситимуть, як треба. Спочатку перед тим, як посадити, треба. посмотреть, где находится участок, земля, где находится, не близко ли грунтовые воды, земля пригодна для выращивания сада или нет. Для этого могут сделать анализы, посмотреть, где соленая почва. И, и, и кроме того, обезково требуют полив. Они должны иметь возможность поливать для полива. Если, сейчас скажу, э, грунтовые воды лежат 1,5-2 метра близко, можно смело выращивать э, яблоки, среднерослые яблоки, среднерослые груши. Ну, не черешня, не абрикос. А если они лежат 4-5 метров и ниже, можно и абрикосы выращивать, персики, черешня. Это все зависит от места, чтобы... Ну, при желании в любом месте можно выращивать. Я, например, выращиваю персики, которые можно в грунтовые воды близко и посадить. И специально делаем макулировку на аличаднике, который корни устойчивы и переносит влагу. Далее человек нам показал результаты властной работы и провел своередный мастер-класс для садоводов. Разные саженцы сажают по-разному, значит, смотрите. Если яблоки низкорослые, на М9 -м подвое, в міжряд зробить 3,5 4 м, в ряду 1,5 м, 2 м. А се середні росли. Можна зробити 4х 4,5 м міжряд, а в ряду 3 м не межі. Це касаться яблунь. А черешні, абрикос саджається, рекомендовано сажать 5х6. У кожного хорошого господаря повинна рости малина, каже Бахтін Михайлович. Багато ж там немає. Антисептик хороший. Де там, обов'язково землю. обысково а кушать варенье из маленьких и также взрослым. Ну, чтобы, я рекомендую не садить, чтобы с бахту извините, так сказать, сорта. Краще, когда люди решает что-то посадить, в первую очередь должен выбрать именно хорошие сорта. Сейчас очень много с хороших сорта, европейские селекционные сорта, которые у нас плодоносят. Я могу показать пример, как это уже последний урожай, так Бачите, как они гроздами висят и крупные. И порноносить не один раз. А с лета то сам морозов каждый день можно собрать малину. Каждый день. Э, уход надо чистить, чтобы не был буря. Поливать. Мы поливаем капельным поливаем. Вот бачите шланги идут. Они недорого коштуют. Кирвогоды продаются, в магазинах можно их достать. Собирать дливашка. Треба раз в тиждень здесь и поливать. И будет чудовый малин. Вращаем чудовый сорта с Бачите? Львовская красота, Золотой капани. Ну, есть много сортов. Я из них видел обязательно краса Львова. Золотой капани. Это один из чудов украинских сортов. Не то, что заграничные, непонятно там гибрид. Так, это чисто украинский селекционный сорты. Они очень хорошо продаются, очень крупные. Жаль, что сейчас на мае я вам показал. Самый лучший украинский сорт. Им только надо, знаете как, я посоветую купить у производителя таких, чтобы дали точные сорта. А то сами знаете, что на рынках написали, одно дали непонятно и еще. Если человек хочет обысково купить, они даже уточнить, откуда происхождение. Уточнить, попросить, чтобы они показали происхождение документов, сертификаты. Все, все можно, знаете, как, э... в конце концов спрашивают, откуда, где они производят, сам говорит, правильно, поехать оттуда купить. Угу. На рынках не советую, угу. если много покупать, если несколько кустов, можно, а если человек решит пару десяток, три десяток, нельзя рисковать, я не советую. Это у нас черешня, это двухличная. Э, значит, э, Черешню можно одна лишняя купить, будет двух лишних. Что двух лишних? Эту саженцу два рота. Их отрез залибачится. Формировали, оставляем 3-4 скелетные ветки. Сажается на место. Потом весной зробится обрезка. Идут боковые веточки. И за 3-4 года формируется дерево якопотребленное. Последние 10 лет черешня в Украине э -э, из-за погодных условиях, по меня э, погано растет, что зимой бывает, значит, тепло, солнечные ожоги получается, морозобой не получает. Если что такое морозобойное э, значит зима теплая бывает плюсовая, так январе или феврале так. Начинается трошки сокодвижение, потом морозы и сосуды внутри как лопнутся, грубо сказать так, и получается морозобойно. Это уже природа ничего не сделает. Ну, Mm -hmm. И черешни, дерево в Украине теперь живут в среднем 10-12 лет. Полноценно дают урожай. Из-за погодных в Весной, если дерево страдает, подкормить. Вместо подкормки мы даем естественные натуральные подкормки. Удобрения, поливы, можно трошки вылечить, если дерево пострадали за зиму. Саженцы, если выращены на химии, на удобрениях химическим, они привыкают у них после посадки на своем место, они погано растут. Они сначала вид большой товарный, вид так погано растут. А если они на естественных удобрениях выращены, так на пригное, они потом при и хорошо растут. Без удобрений поэтому надо, надо на естественном только. Персики, во-первых, надо значит, сорта подобрать и посадить посадочный материал, чтобы было обязательно районирование. Значит, посадочный материал должен быть такое район Должен этот посадочный материал быть выращен например, именно в Кирилгатском области. У нас в области есть питомники. Э, например, если саженцы посадочный материал привезти из Крыма, из Молдавии, так, из южных регионов, у нас они не будут расти. Трошки мороза они пропадут. А если выращены на месте, меня, в этом климате, они будут краще расти и выдержать морозы. Один із особливостей, коли вибирають посадочний матеріал, скажу. Та щоб було дерево в гарному стані, не потрібно чекати, доки воно захворіє. Необхідно вживати ряд профілактичних заходів. Ви можете обращатися, є такі вогадочні спеціалізації в магазинах. Я советую хімію покупати тільки в спеціалізації в магазинах. Не з рук, які не зрозуміли, що вам продадуть, а в спеціалізації в магазинах. Вони можуть вам давати консультацію, яким хімікатом обробити. Болен мене абрикос. Сточеві дошки. Це одно 2-3 оброботки, обійшково треба зробити. Яблуки треба обробити в середньому 8-10 раз. персики 5-6 раз, черешні 3-4 рази мінімум. В сезон, в рік вегетації. Один із сортів, яким господар пишається найбільше, він привіз з Арменії. Це особливий абрикос. Є, наприклад, у нас скрипкове селекціонець сорт шалах Ереванський. Шалах це абрикос. Вот, э, дайте, пожалуйста, вот, дивитесь, вот этот персик, ну средний, да? два раза больше, чем этот, вкусный, сладкий абрикос. Э, почему шалах? Я сейчас скажу, очень многие, которые не знают, что не знают. Абрикос этот приходит, происхождение из Армении. По-латыни называется армянское яблоко. Это чисто армянский фрукт. Поэтому я стараюсь внедрить новый стартак, который есть. Кстати сказать, что в Россию первый раз абрикос внедрил Петр I. Во время Петра I, если много интересно, он дал приказ, чтобы из Армении привезли саженцы, посадили Астрахан. А Европу 2000 лет назад Юлий Цезарь дал приказ, 10 тысяч саженцев привели первому веку до нашей эры. А я стараюсь сейчас новые сорта. На следующий год будет еще три новые сорта абрикос. Будет абрикос примерно такой величиной. Белый абрикос представляется в Украине. Абрикос собирают Сам кожний сорт буде гетти в кінці сентября. Продемонстрував нам господар і деяку з його технік. Увага, як правильно прививати рослини. Я вам зараз показую, як взяти черенок для окульовки. Значить, черенок має бути однорічний, вже почки повинні бути зазревши. Бачите, почки однорічні, вегетаційний ветка. плодоносящего дерева. Да, режем Сикатор. аккуратно, секатором или ножом. Этот нож, ножи должны быть специализированы для окулировки, бачите ножи. Потом, смотрите, верхняя часть не годится, она не созревшая. И внизу 4-5 почек убираем, оставляем посередину, их укорачиваем на до сантиметра оставляем. Вот, готовы. Вот. Уже. С райского яблока. Так. Готовим для курицовки. батя, это готово уже для курицовки. Какой сорт нам нравится? Мы даже имеем посады дерева. Сорта хороший. Берем из этого сорта и потом делаем окулевку на привое. Привое есть там у нас и рост, и низкорослый. Меделям и на 109, 106, 104. Теперь дальше пойдет, и моя супруга покажет, как сразится. Сначала вытереть все подвои вот так вот. И чтобы у нас был чистый нож. Оставь. Беру одну с райского яблока почечку срезает вот глазок надо разделать сюда глазок уберу клееночку Значит, я рас... да, расскажу, как. Значит, пленку, да, с чего? Чтобы люди знали, с чего надо делать. Это обычная пленка 0,8, 0,1 миллиграмм. Мировую резим примерно вот на 25-27 сантиметров длиной, 2 сантиметра шириной. И у нас округлевка закончилась, она показывает просто, как делать. Сезон начинается, чтобы люди знали, сейчас нельзя, уже поздно конец июля, с 20 июля до конца сентября. Значит, могут вырасти, э, купить по 106 М9. Если у них нет такой возможности, хотят высокоросты, и семьян могут вырасти, тогда получится высокоросты. Также может быть, э, вот рядом, смотрите, это дикая Его посадили, выросли уже по двое, и на них можем прививать косточковые. И абрикос, и персики, и слива, а на яблоко э, вы сами видели как. Перед тем готовится, чистится. Процесс именно вам показал. Результаты, смотрите. Зарубили прививку, так, почку, так. Весной, рано весной, уже когда потеплеет, так, э, в первых числах апреля начала, отсюда делаем срез, вверх почку на полтора сантиметра выше, срез убираем всю вот этот водой, остается почка у нас. Из этой почки получается дерево, сорт, который мы прививали. Из этого за год выращиваем дерево. Как она идет, пускает веточку, это ветка мы боковые убираем, которые идут по боковые, да, вот так. Оставляем центральный, поднимаем, получается одноречное дерево. И до осени может быть вот такой высотой дерева. Тут ничего вашков нету, пускай не боятся. Просто если даже окулировочных нож нема, могут взять лезвие для бритья, Попробовать лезем. Почка, когда снимают, они должны стараться, и еще раз что я говорю, чтобы снять почку так, вот поднимитесь, видите, чтобы ножик был острый, чтобы от трошки были, вот так. Вот это ставится на дерево, и из этой маленькой почки не за год выращиваем вот такие большие деревья. Про те, щоб прививати рослини, краще знати, які дерева між собою взаємодіють краще. Косточкові йдуть коскачкові, семечкові – Семячкові це айва, груші, яблуки. Семечкові – семічковим можна. Посадили дикі міда косточки. Не. На них прививаємо писики. Чому не на дикі міндан? Можна на абрикоси, Тут краще э, приживаємо. Значит, кроме того, у миндаля корни идут большие. Где засухоустойчивость, земной меньше поливается. Вот, пожалуйста, на миндале лучше посадить. Устойчивый к морозам тоже. А якщо не все вдалося з першого разу, варто проаналізувати допущені помилки та продовжити працювати. Бахтін Михайлович радиться не падати духом а боротись за свою справу, адже всіх спіткають невдачі. Спочатку правильно, непогоднували весною пропадали, теж у нас не вийшло. Коли ми почали так, якщо не приживаємося, весною вбивають заморозки, льод закриває почки. Очень много потерь имели, но мы все равно духом не падали, так сказать, и все равно продолжали, слава Богу, получилось.